Что это наших молодых еще нет? 3 дня знакомы, и вдруг здрасте, пожалуйста. Муж и жена. Я против таких скороспелых браков. Тут не тронь! Мое самосознание. А твой-то где? В парикмахерскую зашел. Причесаться, сейчас придет. А вот я за месяц готовился к таинству брака. Я, может, за полгода сходил в парикмахерскую, в баню. Надрались уже, поздравляю. Грубый век, грубые нравы, романтизма нету. Беги, Серега! Нет, не здесь, там собаки не было. Свадьба тут? Нет, не тут. Иван Израиль! Сюда, что жениху? Займись женихом. Не желаете ли трахнуть по маленькой? Гостям завсегда выйти успеете. Логично. Романтизму нету. Выпить спокойно не дают. Так, к примеру, где же моя молодая супруга? Ты плюнь ты на нее. Невеста не волк, в лес не убежит. Очень здорово пить. В прежнее время я мог свободно 1/4 выкушать. Ну, конечно, был романтизм. Вова, следующий раз быстро не женись. Платьица очень изумительная. Очень изумительная. На таких драных кошек носили при царском режиме. Ночью вдруг из рук выпала гитара. Ветер дунул вдруг, и любви не стало. Только тьма в кустах мерзнет одиноко. Как душа пуста зимняя дорога, только на снегу, только на снегу черные подковы. Но от них обид не будет, счастья никакого. Но от них вовек не будет счастья никакого. Ты как сон в судьбе, песня над снегами. Знать, коней тебе черти запрягали. Ты ушла навек, так зачем же снова снится белый снег, черные подковы? Только на снегу, только на снегу черные подковы. Но от них вовек не будет счастья никакого. Но от них вовек не будет счастья никакого. Ла-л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 а. Только на снегу, только на снегу черные подковы. Но от
вовек не будет счастья никакого, но от них вовек не будет счастья никакого. Не могу признать, где моя новая супруга. Ну как же так? Я ее без пальто и шляпки сроду никогда не видал. Во, я жених, я. Интересуется, где его молодая супруга? Он что-то ее на свету узнавать перестал. Да вон твоя идет. Да это же... Тихо. Гляди, какая-то собака за ней волочится. Да? Я весь горю. Что же это такое? Ну ты полегче со своими кораблями. Кто такой? Ты на голос не бери! Папань! Не дозволяют обнимать! Ну, знаете ли! Да иди ты! Нахал! Это нахальство обнимать мою жену! Это я даже сам себе не дозволяю! Видишь, папань, пошутили! Ну, папаня, мерсис. Кушайте на здоровье. Это мне очень понравилось. А! Вон ее мамаша! Вон, вон! Ты подойди и спроси, где, мол, моя невеста? Захлопотались, мамуля? Дозвольте уж мне вас теперь мамулечкой называть на родственных началах. Называйте меня лучше Киса. Киса? Киса? Киса. Киса? Ну тогда как в детстве меня называли? Чижик. Захлопотались, мамулечка, устали. Мне хочется, чтобы вы меня называли как-нибудь нежно, любовно. Ну, там, киса, чижик, рыбка. Что вы, мамуля? Вы как-то странно себя ведете. Нет, я говорю, где дочка? Ее здесь нет. Дочка где? Ваша дочка. Ну вот, где она тут? Дочка. Она в деревне. Она вам ничего не будет стоить. То есть как в деревне? А на чем же сейчас же... Дочка, где? Не та вторая, а эта, ну? Я говорю, не та, которая поехала в деревню. И не та, которой не было. А вот которая тут, ну? Нет, тут ее никогда не было. Господи! Нет, это был мальчик, сын. Сын? Где дочка? Ну... Какая она из себя? Покажи мне ее, и все. Если вы так настаиваете, я могу показать ее карточку. Мамуля прям нехороша. Ну? Я не понимаю, чего ее держат среди здоровых. За столом же она может кого-нибудь вилкой ткнуть. Фу, плюй ты на них! В крайнем случае возьмем да уедем. И делов-то на копейку. Насплетничали про моих детей. А? Про всех? Ну, положим, не про всех, но все равно мало приятного. Феерично. Прошу! Всех! Не может быть! Вот это... Рыжая моя невеста? Не может быть. Чего ж не может быть? Раз ее мама привела, значит, так оно и есть. Владимир, пойдите сюда. Вот она. Это обман! Моя интереснее была! Довольно стыдно крики поднимать из-за пустяков. Какие же, помилуйте, пустяки! Горько! Горько! Он, товарищи, на всех кидается. Пить надо меньше. Пив, сексуальный маньяк. Да уберите от меня эту психическую. Что вы безобразничаете, молодой человек? Гоните свою невесту? Вот твоя невеста. А это мама ейная. Ах, это моя невеста. Мамуля, у которой мальчик и три девочки. Еще лучше. Ни за что! Вон!
Хватайте! Серега, нас бьют! Держись до моего прихода! Согласен! Уговорили! Он согласен! Согласен! Отпустите молодого! И все так чинно, благородно, по-старому. Марик! Марик! Простите, жизнь, явление сложное. Что там говорит? И даже невозможное. Все может быть, не может быть. И делов-то на копейку.